Нужно накинуть капюшон. Шарне! Заперли с той стороны. Thank you.
украдут, как только увидят. Здесь, в долине Чу, прежние короли Хвики танцуют с камнями исполинов. Я рассказал им о силе и ее песне. «Не смей идти наперекор священным нитям», — велел голос. «Оставь меня», — говорил он. «Я не принадлежу к просветленным». Его голос стихает, но песня остается со мной в покаянии. Преклонив колено, я отдаю песчинку ветрам. Здесь какая-то невидимая сила.
раз я точно справлюсь. Я должен. Ты ходишь туда-сюда, как пес, боящийся палки. Что тебя тревожит? О, здравствуй. Слушай, я влюблен в Этелинду, дочь охотника. Но ее отец меня пугает. Он дал мне задание. В том дереве застряла стрела, которую он некогда пустил. Ее должен достать любой, кто просит руки Этелинды. Многие пытались. Никто не справился. Вроде ничего сложного. Могу помочь. О, хочешь меня выручить? Спасибо! Рысь. Ей явно не по душе гости. Эй! Что происходит? У тебя все в порядке? Рядом с телом письмо. Надеюсь, оно поможет что-то прояснить. Я нашел стрелу, свидетельство твоей храбрости. Спасибо тебе! Клянусь, я назову нашего первенца в твою честь. А как тебя зовут? Эйвор. Эйвор, да? А может, придется подобрать что-то в рифму? Так пойдет? Я видел тела других ухажеров. Там устроилась рысь. Раз отец это Линда охотник, он точно это знал. Он ведь мог ошибиться, верно? Я должен принести ему стрелу. Он будет счастлив, что кто-то ее достал. Я нашел письмо от Этелинды. Она тебя не жалует. И предпочитала других. Да, знаю. Она это не скрывала. Но из них жив я один, так что... Тра-ля-ля! Ее отец будет в восторге. Нет, нет, вон тот камень, Эйвор. Большой, вот так. Сигурд, тебе нравится снег? Пожалуй. Я мирюсь с ним. Мне нравится. Жаль, что нельзя набрать его под кожу, обложить им кости, чтобы он окутал меня тишиной, как землю. Окутал тишиной? Ты прямо скальд. Да, снег успокаивает. Если бы все просто смотрели, как падают хлопья мягкого снега, и молчали, было бы куда лучше. В снегу не посеять семян, это я знаю точно.